Купил стекло термостойкое вот здесь до печки. Поставил. Пипец. 3 минуты оно у меня продержалось. И пипец. Такая вот фигня. Брал, конечно, относительно недорого. Что-то там 600 рублей. 600 рублей коту под хвост. Будем искать оригинальные, наверное, уже не выпендриваться. Да. Видно. Смотрится заманчиво. Сеточкой так пошло. То есть видно, все-таки необычная, но, блин, температура она не держит. Хотя температуры никакой нет. 3 минуты печь топится. То есть она еще даже не успела и нагреться. Так. Градусов 240-280, смотря куда ткнуть. Так вот, уже не держит это стекло. Обидно. Вот итог. Соберем, блин, как дотапливать баню. Ну, жопа какая-то. Сейчас сюда гарь налетит. Сейчас будем делать какую-нибудь пластинку, хотя бы железную. Куда деваться? Блин. Да, немножко пронадеялся я на продавца.